Та Воскрес! вас на телеканалі Родана Бесіди Привічна. Я вітаю усіх, хто нас дивиться сьогодні. По завершенні Великого посту, коли всі зусилля християн були спрямовані на пильну молитву, церковне життя і в світі, і в Україні, і у Кривому Розі значно пожвавішало. Знаменна подія відбулася у Парижі на набережній Бранлі, буквально в кількох метрах від Ейфелевої вежі, єпископом Корсунським Нестором було освячено закладний камінь майбутнього кафедрального собору на честь Святої Трійці. Над православним. Домом Божим на лівому березі річки Сени вже почали працювати французькі будівельники. Незабаром тут буде зведено цілий духовно-просвітницький комплекс, в якому, окрім храму та адміністративної будівлі, з'явиться початкова школа на півтори сотні учнів. У столиці України до Дня пам'яток історії та культури урочисто відкрили дзвіницю Успенського собору Києво-Печерської лаври. Протягом п'яти років її реставрували. В ході робіт було укріплено цегляну кладку колон і карнизів, підсилено металеві балки третього ярусу. Відреставровано хрест та відновлено ікони на барабані, а також керамічні капітелі, атик і вінцевий карниз. 19 серпня 2014 року на третій ярус був піднятий і встановлений семитонний дзвін всіх святих. Нагадаю, що подолавши 374 сходинки, можна піднятися на дзвіницю та насолодитися чудовою паноромою Києва з висоти пташиного польоту. Вишина дзвіниці понад 96,5 метрів, і донедавна вона була найвищим оглядовим майданчиком у столиці. Предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій побував з первосвятительським візитом у західних єпархіях Української православної церкви. Так на Волині його блаженство молився в Успенському Зимненському святогірському жіночому монастирі, де нагородив ігуменю Стефану орденом Великомучениця Варвари Другого ступеня, привітав сестер та парафіян монастиря зі святом Світлого Христового Воскресіння та роздав подарунки насельницям, обителі і дітям. На Тернопільщині предстоятель від віддав Почаївську лавру за святковими богослужіннями. Разом із ним також молилися митрополит Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор, митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій, митрополит Миколаївський та Очаківський Петерим, намісник обителі митрополит Почаївський Володимир, архієпископ Шепотівський, і Славутський Пантелеїмон, а також єпископи Хотинський Євсевій та Івано-Франківський Тихон. На Буковині блаженніший митрополит Онуфрій завітав до Чернівецького святодухівського кафедрального собору, де за традицією вітав віруючих із великодним двома мовами українською та румунською, і порадував дітей дарунками. Зустрічав свого первосвятителя цими днями і Вознесенський Банчинський чоловічий монастир. Перед початком богослужіння біля воріт Вознесенської обителі архіпастиря зустріла багатотисячна паства віруючих Чернівецько-буковинської єпархії на чолі з намісником монастиря єпископом Банчинським Лонгеном. Його блаженство також відвідав дитячий будинок у сусідньому селі Молниця, яким опікується Банчицький монастир. Вихованці закладу виконали для блаженнішого владики народні і духовні пісні. Ну а у Кривому Розі відбулося освячення на купельного хреста та центральної бані для собору на честь успення Пресвятої Богородиці, який зводиться у чоловічому Володимирському монастирі. Чин освячення у співслужінні Криворізького духовенства звершив архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем. Триває наша передача і на часі розмова про неділю святих жон Мироносець. У нас у студії протеєрей Олександр Горовенко. Отець Олександр, я вас вітаю. Здравствуйте. Чому так склалося, що церква встановила цілий окремий день присвятила жона мироносецям Адже ми їх власне згадуємо на великдень. И, в принципе, можно было бы вырешить, что этого, этой загадки, достаточно. Женщина, она вообще занимает в церкви очень важное место. Хотя, как бы, много копий летит в сторону всех, в принципе, мировых религий, что вот вы притесняете права женщин, там у вас нет женского священства, вам там женщинам меньше прав дают в плане богослужения, например апостола звучат даже такие строгие слова «женщина в храме да молчит». На самом деле, это только на первый взгляд кажется, что права женщины в церковной жизни, они ущемлены. В принципе, все, вся духовная жизнь, вся история человечества, она связана с женщиной. Первая женщина, она согрешила, и через женщину вошел в мир грех, вошла смерть, пошла погибель всего человеческого рода. Но через женщину и пришло спасение. Матерь Божья родила нам Спасителя. То есть с женщины все начинается, вся трагическая судьба человечества и женщиной, и заканчивается конец вот этой трагической судьбы человечества. И День Жен Мироносец — это ну, его называют православным женским днем. Но на самом деле любой день в году он может быть православным женским днем, поскольку нет ни одного дня в литургической жизни, нет ни одного дня в молитвенной жизни христианина, где бы он не вспомнил Богородицу, где бы он не вспомнил в молитвах свою мать, свою супругу, своих детей, которые тоже женского пола. Очень часто бывает. И поэтому вторая неделя, как бы, вспоминается сам подвиг женщины, поскольку женщина и мужчина это существа, в принципе, очень разные. И физи физиологически, биологически, психически, и они очень отличаются духовно. В духовной жизни, как говорил Андрей Ткачев, что женщине дано много, но мужчина может копнуть глубже, то есть женщине любить проще, но если начинает любить мужчина, то он дойдет дальше. Ну как бы общее правило, понятно, что с этого общего правила вырывается Богородица, которая выше всех людей на земле, выше архангелов и ангелов. Но вот в общем правиле правило такого, что женщина чувствует, понимает, любит, знает в сердце, мужчина все воспринимает умом. И поэтому в духовной жизни, в религиозной жизни женщина, женщине проще верить, женщине легче верить, женщине легче дойти до Бога. Но мужчина, если начинает идти по этому, на, этом, на этот путь становится, то он, в принципе, может дойти дальше. Это как бы не закономерность. И в этом как бы не ущемляется, что вот женщина там чем-то меньше умалена от мужчины. Но вот таково правило. И поэтому, как и Международный женский день, так и День жен мироносец, я не считаю, что это единственные дни для поздравления нашей слабой части человечества, как говорил апостол Павел, не мощнейшие сосуды. Потому что каждый день это должен быть днем, который мужчина посвящает женщине. Ведь в День жен мироносец мы просто акцентируем внимание на лучших сторонах женщины. Ведь что сделали мироносецы? Они поступили именно как женщины. Они сделали для рационального ума, они сделали глупейший поступок. То есть не обдумано вообще пошли с утра к гробу, не имея возможности отвалить камень огромный. Мужчин среди них не было. Там стояла стража римская. Денег у них не было подкупить эту стражу. Отбиться от этой стражи не могли, если бы эта стража имела какие-то злые умыслы относительно их. Несли мира. Мира для того, кому уже, в принципе, мира не надо. Ну, был уже звучай помазывать миром тело померилась. Да, но поскольку уже произошло погребение и помазывать тело был обычай сразу после смерти, то есть mm -hmm. сроки прошли, все поздно мазать. Ну, то есть логики в поступке, как в многих поступках женщин, нет вот в мироносице. Но вот там, где работает логика мужская человеческая и где не проходит логика женская, там очень часто э, вступает в силу действия благодати Божией, потому что благодаря вот такому неразумному на первый взгляд поступку они чем руководствовались? не умом, конечно, тут ум не работал. Они руководствовались любовью. Вот там лежит убит тот, кого они любили, тот ради которого они жили, и они вообще не смотрели ни на что ни на какие препятствия, просто любовь подвинула их к этому действию. И за это действие они и прославляются именно в этот день, как жены мироносицы. Но не только за это действие, но и за то, что они, в Евангелии сказано, женщины, многие женщины служили ему. То есть mm -hmm. Христос ходил с учениками, а с ними ходили женщины. А как вы служили? Чем? Помните эпизод, когда марфа обращается к христу uh -huh. и говорит господи неужели тебе нет дела о том что я хлопочу там сама по хозяйству скажи марии чтобы она мне помогла то есть uh -huh. ходит 12 человек с христом like понятно 12, да, да понятно толпа uh -huh. еще за ними их надо uh -huh. накормить элементарно uh -huh. надо найти какой-то ночлег, надо их разместить там все вот эти технические вопросы накормить, уложить, там завтрак дать. Понятно, как это у бедняков получалось, там пятизвездочных отелей не было, но тем не менее среди учеников, учениц Христа были и богатые женщины, которые имением своим служили ему. То есть вот все нужды такие внешние совершали женщины, чтобы апостолы имели возможность проповедовать. Вообще миссия женщины, она вот в событии мироносец, она как бы себя открывает полностью. Мироносец и услышали от ангела, что нет здесь того, кого вы ищете. Он восстал. Идите, скажите об этом учеником его и Петру, который на этот период отпал от числа учеников, потому что сказал, не знаю этого человека. Скажите им, чтобы шли в Галилею, и там его увидят так, как и Христос сказал об этом. То есть что мироносицы стали апостолами для, для апостолей. Апостола, — да. да. Мироносицы вот совершают апостольское служение для тех, кто потом совершит это же служение только уже для миллионов. Так происходит в принципе в жизни в христианской очень часто и, в принципе, этот путь закономерный, когда женщина является апостолом в своей семьи. Она учит креститься ребенка, молиться, первый раз приводит в храм. Через нее воцерковляется, если у нее хватает ума, через нее воцерковляется муж. И таким образом вот, все приходят к Богу через женщину в семье, верующую. Таких ситуаций мы видим множество в истории житий святых. Мать Яна Златоуста, став в 20 лет вдовой, она больше не выходила замуж, хотя имела все возможности. Мать блаженного Августина, мать Григория Богослова. Отец был язычником, а мать Григория Богослова сумела его воспитать так, что он потом воцерковил отца, и отец стал потом епископом. То есть женщина совершает апостольский труд у себя в семье, и в этой семье вырастает апостол, который способен привести к Христу миллионы в женщины нет цели такой, чтобы стать апостолом. Да, мы знаем равноапостольная Нина, равноапостольная Ольга. Мы знаем женщин, которые воцерковляли... Краины тела, да? Да, ну, воцерковляли, наверное, не, не то слово. Переводили к Христу Своим словом, своим примером целые страны, государства, ну, племена, народы. Но не в этом главная миссия женщины. Женщина долна, должна быть апостолом в своей семье. Вот, ну так получается. Потому что идеальная ситуация — это муж, конечно, который воцерковляет всю свою семью. Но мы живем в таком обществе, что чаще всего через женщину звучит проповедь Христа. В апостола сказано, что если женщина чего-то не понимает в церкви, в церкви, то, что там говорится, пускай она спросит своего мужа. Mm -hmm. То есть это железное правило. Когда у вас, женщины, появятся вопросы, и вы сразу бежите к священникам, то вы не спешите. Апостол Павел сказал иначе. Не знаешь чего? Спроси у мужа. Вы можете сказать, мой муж ничего не понимает в том, что я хочу спрашивать подождите, апостол сказал прямо, что чего не понимаешь, спроси у мужа. Умный муж вам всегда скажет, ты знаешь, я в этом не разбираюсь, спроси, пойди спроси там более сведущего в этих вопросах человека, если это вопрос духовный, он скажет, иди священника, спроси в храме, в который ты ходишь. Но это железное правило, если есть вопрос, женщина должна с вопросом обращаться к мужу своему собственному. Если муж не может не в состоянии разрешить этот вопрос, то тогда она обращается дальше по инстанции. В этом, в принципе, и заключается еще вторая миссия женщины. Женщина создает мужчину. Вот mm -hmm. мужчина и вот его достижения в жизни, они могут быть неким мерилом того, какая жена рядом с ним, какая женщина сопутствует ему. Если мужчина чего-то добился очень высокого в жизни, то э, здесь несколько вариантов. Либо у него очень хорошая спутница жизни, либо ее у него нет. То есть угу. с плохой женой муж не достигнет ничего. Вот такова же функция женщины, что она созидает мужчину. Она и никто другой. Еще когда Адаму сказал Христос в раю, что... Нехорошо человеку быть одному, сотворим ему помощницу. И вот эта помощница, она лепит мужчину, она его созидает, она с него делает либо тряпку, либо воина. В Греции был такой обычай, что женщин сравнивали либо с Афиной Паладой, либо с Афродитой. Афина Паллада это та, которая как... Богиня мудрости у греков, да, да? язычницка? Да, матери Спарты, они, когда их сыновья шли на войну, выносили... Щит и говорили с ним или на нем, со щитом или на щите, как потом угу. Цой пропел. То есть ты трусом не нужен здесь. Ты либо иди защищай и воюй, либо, либо умри. А Афродита это та, которая прячет под юбку. Потому что ей нужен объект ее любви. Она, его, она имеет на него планы. В истории греко-перских, персидских войн был такой случай, который потом повторился в конфликте в Армении, когда греки воевали с персами, то греческие полководцы вывели всех женщин и детей Афин на склоны близлежащих холмов, чтобы греки, их было очень, намного меньше, чем персов, сражались на глазах своих жен. И когда им говорили, и наоборот, надо эвакуировать всех людей, потому что мы не удержим эту, эту толпу всю. Они говорят, если ты будешь знать, что твою жену изнасилует перс, то ты будешь готов умереть. И они победили, прогнали персов, потому что женщины их не смотрели, как сражаются их не мужчины. То есть под взглядом женщины мужчина может перевернуть все. А може привратіться в тряпку. От женщина делает із мужчины либо героя, либо інваліда. Якими засобами? <кій> Якими засобами я запитую? Чому? Тому що в нашій бесіді виходить такий трошки дисонанс. Да? От ми говорили тільки що про те, що жінка повинна запитувати чоловіка свого про всі запитання, але разом з тим вона його ліпить. Ну, виходить і повчає там і все, що вона повинна робити, Нет. щоб зліпити достойного <кій> чоловіка. Вы понимаете, этот вопрос, который, на который должна отвечать женщина. Ну, я как, ну, как теоретик отвечу. Народная мудрость сказала, что муж глава, а жена шея. Вот куда повернет, туда и будет. То есть происходит процесс формирования мужчины женщиной не под каким-то давлением, не под указками женщины. Мудрая женщина, она никогда не будет давать указания своему мужу. У нее хватит мозгов, ума, хитрости, такта, женского бояния, очарования, чтобы направить мужа туда, куда необходимо, если она понимает, что там, где муж сейчас, это не та дорога. И режим бензопилы здесь не поможет. Mm -hmm. То есть вынеси мусор, вынеси мусор. Сколько раз я тебе говорила, вынеси мусор, здесь это самый дурацкий путь, он приведет к краху. И когда муж, в конце концов, после вот таких нравоучений, прибей полочку, там, там шкаф разваливается, разве ты не видишь, что мы вот там стул надо отремонтировать, починить. Лампочка в туалете не горит уже месяц. После такого, таких обращений к мужу. Будьте уверены, что он ляжет на диване и включит телевизор. В лучшем случае. В худшем он начнет, найдет себе друзей. Если он там имеет какое-то понимание и ценности в жизни, он уйдет в гараж, он пойдет на рыбалку. Он исчезнет просто. Он исчез... Мужчина исчезнет из дома, хотя будут валяться его разбросанные носки, его одежда, но мужчины в доме не будет. И к этому, к сожалению, приводит женщина. Никто другой. Женщина делает воином, женщина делает тряпкой. И у мудрой женщины муж воин. Понятно, что это не правило, которое действует в стопроцентных случаях. Есть, когда у мудрой женщины появляется муж животный и там просто ничего ты с этим не, не можешь сделать. Когда у меня был разговор с одной женщиной, она мусульманка, она сказала удивительные слова, которые я никогда не слышал от христиан, хотя эти слова более христианские, чем мусульманские. Она говорит: меня с детства мама научила всегда в любых семейных конфликтах ставить себя на второе место как бы даже не считать виноватой, потому что ну, mm -hmm. сейчас набросятся психологи, там. если mm -hmm. там, все время там, считать себя виноватой во всем во всех конфликтах, это приведет там, к душевному надлому, надрыву. Но всегда знать свое место. Второе это место. Ты можешь иметь пять высших образований, ты можешь управлять фирмой, ты можешь э, знать несколько языков, а твой муж может быть дворником. Но когда он приходит домой, и ты приходишь домой, то он глава, он первый. И Просто ступы, ты, да? Если женщина да, понимает да. вот, вот эту грань, они не доказывают, что так ты ничего в жизни не добился. Всего, чего ты добился, это благодаря мне. Я тебя там вытолкала на вторую работу, я тебе дала второе образование, я тебя заставила там, сдать на права. Если бы я не сказала, давай возьмем в кредит машину, так, так бы и сидел там у себя mm -hmm. на диване, тебе ничего не надо. То есть это путь заведомо провальный. Мужчина, он с радостью готов сбросить в себя бремя первого, потому что быть главой семьи, это значит взять на себя всю ответственность за семью. То есть глава — это не тот, который командует всем, это тот, который отвечает за все. И мудрая женщина должна понимать, что а зачем мне эта тяжесть? Что я должна это нести? Это не мое. Бог меня к этому не предназначил. Моя функция вторая — быть второй, быть помощницей. И мудрая женщина, она сможет управлять глупым мужиком, так что этот мужик будет чувствовать себя всегда себя главой. И он ря рядом с мудрой женщиной, он расцветет, он превратится в воина. Но нет такого свода правила, как это сделать. Это должно быть заложено в вашей женской голове и в ваших женских сердцах. И в день Жен мироносец я только хотел бы ну, акцентировать на это внимание, что все это у вас есть женщины. За это мужчины должны вам каждое утро руки целовать, ноги мыть, приходя с работы, с шахты, вылезши из шахты грязным, и понимая, что вы дома целый день просидели, прийти, улыбаться вам и говорить красивые слова. Есть за что нам, мужчинам, вам, это, вам эти почести воздавать. Потому что труд женщины, он... Даже недавно была Делали такую статистику, что труд домохозяйки ⁇ это 315% от, от тех усилий, которые тратит мужчина на физической работе. Даже не, там, не в офисе работа, а какая-то тяжелая физическая работа, то труд женщины ⁇ это 315%. То есть в три раза женщина больше пашет, чем любой мужик. Вот вылез из шахты тебе тяжело, ты, тебе кажется, что ты вот всю тяжесть мира взял на себя, так знаешь, что это треть от того, что дома сидящая твоя жена сделала для тебя, для твоих детей, для дома, для домашнего очага. И за, за это поклон вам, женщины. Я вам дуже дякую за сегодняшнюю беседу и думаю, что вы сегодня порадовали и просто ну, наполнили сердца богатых женок дуже великою вдячністю. Ангела-хранителя. Бесі провічно підійшли до завершення. Я прощаюся з вами на тиждень і вітаю усіх християнок із православним жіночим днем, днем Жон Мироносець. Нехай Великодня радість наповнює ваші серця повсякчас. Ангела всім хранителя!